Всем привет! Сегодня я вам расскажу, как разобрать и перебрать каретку, если она у вас скрипит. Нам понадобится шестигранник на 8 и шестигранник на 6. И понадобится тряпка, чтобы это все вытирать. Приступаем к работе. Берем шестигранник на 8. Первым делом откручиваем, то есть вот этот вот сам болт. Затем мы откручиваем другой болт. Затем откручиваем вот этот. И вытаскиваем просто шатун. Вытаскиваем гайки. И вытаскиваем вот этот пыльник. Вытираем сам вал, оську, и вытираем тут подшипники, чтобы тут не было ни песка, ни пыли. Хорошенько вытираем. Как вытерли, можно оставить. Но для начала нам вот эти тоже надо протереть, чтобы тут не было песка. Одеваем. Затем протираем эти шайбочки. Одеваем одну. Вытираем вторую. Одеваем. Затем вытираем сам шатун, то есть вот тут вот, чтобы не скрипело при езде. Потом одеваем. И потом закручиваем. Закручиваем сперва вот этот болт. Вот он. Его, кстати, желательно тоже вытереть. Вы не должны его перетянуть, иначе будет плохо крутиться. Затем закручиваем вот этот болт. Вот этот же закручивайте посильней. Переходим к другой части, вот к этой, где звезда у нас идет. Также откручиваем вот этот болт. Потом вот этот. Его не надо полностью откручивать. Просто приоткрутите и все. И вот таким движением вытаскиваете. Вот тут видите, сколько песка? Это очень плохо. Из-за этого у вас будет скрипеть каретка. А тут вытираем хорошо. Потому что тут стоит звезда, и она собирает всю грязь, всю пыль, весь песок. Еще бы снять его. Так, что он не снимается у нас? Моросит. О, снялся. Вбиваем обратно. Затем вытираем вот тут промподшипник. Сколько вот грязи. Это очень плохо. Из-за этого у вас будет скрипеть цепь, будет скрипеть каретка.
И это очень неприятно при езде. Очень хорошо вытираем. Дальше продолжаем такую же процедуру, как и здесь. Потом вытираем вот этот пыльник. Одеваем его. Затем одеваем вот эту контргайку. Потом вытираем вот тут, где звезда, и внутри шатуна, где у нас идут шлицы. Можно просто просунуть туда тряпочку и хорошенько там потереть. Затем одеваем его. Точно так же теперь закручиваем его. И не забудьте вот этот болт вытирать, потому что тут тоже все скапливается. Я вот перетянул. Надо чуть расслабить. Теперь она крутится нормально. Закручиваем вот этот болт. Вот это можно вообще прям затянуть хорошо, чтобы хвост не откручивался. Затем накидываем цепь. Все, готово. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Если под этим видео будет много позитивных, хороших комментариев, и давайте попробуем набрать 100 подписчиков, 1000 подписчиков, и я разыграю вот эту камеру среди вас. Выберу рандомного подписчика и разыграю. Всем пока, до новых встреч.